Запрет на праворульные автомобили не за горами, мол, все для нас, для автолюбителей. Очередная поддержка АвтоВАЗа. Но перед тем, как рассказать все подробности, прошу вас подписаться на канал и поставить ваш царский лайк. За это в конце с меня не смешной анекдот. Также переходите в наши Рутуб, ВК и Телеграм-каналы. Кажется, лето в России это не только жара и комары, но и ежегодный фестиваль странных инициатив от чиновников и всевозможных общественников. Как только солнце припечет, в головы некоторых законотворцев начинают приходить особенно яркие идеи. И вот очередная – запретить праворульные машины. Да-да, снова. История не новая, но в этот раз все серьезнее. МВД предлагает пересмотреть допуск праворульных машин к движению, обосновывая это якобы тревожной статистикой, мол, свыше 10% ДТП в прошлом году произошло с их участием. А дальше все как обычно. Под флагом заботы о безопасности пытаются притащить решение, которое на деле заботится совсем не о людях и уж точно не о безопасности. Не успели мы отойти от обсуждения всевозможных ограничений для водителей старше 60 лет, как нам подкинули новую тему. Тогда тоже все прикрывалось благими намерениями, мол, реакция уже не та, зрение подводит. Хотя все мы понимаем, что и тут не все так однозначно. Водитель с опытом – это не всегда угроза. Но теперь стрелки перевели на автомобили с правым рулем. Только вот логика, на которой строится эта инициатива, звучит, мягко говоря, странно. Давайте по-честному, где здесь действительно забота о безопасности, а где просто желание задушить конкурентов? Складывается впечатление, что снова кто-то очень хочет прибрать к рукам рынок, на котором давно и стабильно живут праворульные автомобили, особенно на Дальнем Востоке. А ведь именно там они часто единственно доступный и разумный выбор. Нет хорошей жизни люди возят себе машины из Японии, а потому что они качественные, надежные и стоят разумных денег. А теперь скажите, кому выгодно их запретить? Ну конечно же тем, кто никак не может продать свою инновационную Весту за 2 миллиона. Праворульный сегмент – это неудобный конкурент, потому что он показывает, как много можно получить за те же деньги. А кому это нужно? Может, дилерам, чьи склады ломятся от никому не нужных москвичей и прочих возрожденных брендов? Причем тема «правый руль равно аварии» – это настолько слабый аргумент, что даже обсуждать неловко. А если поискать, можно и вовсе докопаться до того, что ДТП чаще случаются у тех, кто носит синие куртки. И что теперь? Запретить их? Статистика ведь может все что угодно доказать, особенно если ее немного подтолкнуть. Настоящие причины аварий – это состояние дорог, отсутствие разметки, плохая организация движения, человеческий фактор, а не то, с какой стороны у машины находится руль. Мир на пороге Третьей мировой. Это лето изменит облик России и всего мира. Переговоры с Украиной зашли в тупик, а события на Ближнем Востоке лишь подливают масло в огонь. Чего ждать и к чему готовиться дальше? Подробно разбирает автор канала Мультипликатор, прогнозы которого регулярно сбываются. Он уже много лет показывает, что реально происходит за кулисами конфликтов, санкций и кризисов. Мультипликатор заранее прогнозировал начало переговоров этой весной, укрепление рубля и даже победу Трампа. А сейчас он подробно объясняет, что будет дальше с военным конфликтом, куда пойдет доллар и какие перемены ждут Россию и мир в ближайшие месяцы. Подпишитесь на канал Мультипликатор и будьте готовы к будущему лучше, чем 90% людей вокруг. Рекомендую, ссылки в описании. Но чиновникам не впервой подменять понятия. Мы это уже проходили. Вспомните идею повысить налог на старые автомобили. И вроде звучит как стимул к обновлению автопарка, но на деле очередная попытка вытрясти деньги из тех, у кого их и так немного. Покупательная способность падает, цены растут. А людям говорят: ну вы потерпите, это все ради вашего же блага. Знакомо? Запрет праворульных авто и еще один кирпич в ту же стену. Он ударит не только по автолюбителям, но и по целым отраслям. Малый бизнес, который занимается поставками, ремонтом и перепродажей таких машин, может просто исчезнуть. А десятки тысяч автовладельцев окажутся в подвешенном состоянии, потому что новенький бюджетный седан от китайского бренда или АвтоВАЗа по цене
бизнес-класса – это не альтернатива, это издевка. Иногда в подобных обсуждениях встречаются очень точные комментарии. Один из пользователей написал: у трактора вообще руль посередине, его тоже запретят, потому что уровень абсурдности происходящего уже просто зашкаливает. Самое интересное, что никто пока не говорит о полном запрете. Дескать, уже зарегистрированные машины отнимать не будем. Но вот ограничить ввоз легко. И это уже серьезно, потому что каждый такой запрет – это сужение выбора, это давление, это попытка вытолкнуть людей в автосалоны, где их ждут машины, которые они не хотят и не могут себе позволить. И ведь не предлагают ничего взамен, не повышают качество, не делают цену привлекательной, просто отрезают один из вариантов, надеясь, что покупатель никуда не денется. А он денется в общественный транспорт, в каршеринг, в кредитную кабалу. И уж точно не побежит с радостью покупать новенький Москвич. На мой взгляд, вся эта история не о безопасности. Это откровенный и весьма циничный способ протолкнуть продукцию, которую иначе никто бы не купил. И тут немаловажно, как это будет оформлено: через МВД, через инициативы экспертных сообществ или через красивые пресс-релизы. Суть остается одной. Людям пытаются навязать то, от чего они добровольно отказались уже давно. Путин рассказал, как должны работать меры поддержки автопрома в России. Президент России Владимир Путин во время разговора с работниками Магнитогорского металлургического комбината ответил на вопрос о росте утилизационного сбора и доступности автомобилей, заявив, что правительство на данный момент работает над мерами поддержки автопрома. Путин отметил, что власти будут настраивать систему поддержки автопрома так, чтобы и помочь производителям, и не навредить покупателям. Мы оказываем поддержку тем, кто покупает машину, будь то промышленные предприятия или общественный транспорт города закупают, муниципалитеты, области, либо граждане, физические лица. Такие программы всегда имеют место быть. Люди на территории работают. И здесь правительство тоже думает о реализации этих программ. Мы, конечно, будем настраивать систему таким образом, чтобы помочь людям в приобретении и производителям в увеличении выпуска машин, прежде всего отечественных, сказал президент. Ранее президент России Владимир Путин назвал утилизационный сбор мерой поддержки российских автопроизводителей, не нарушающей международные требования, в частности ВТО. Недавно стало известно, что Минпромторг планирует увеличить утилизационный сбор на автомобили, которые физлица ввозят в Россию для собственных нужд. Пока что речь идет о машинах мощностью свыше 160 лошадиных сил. Мне кажется, пора перестать делать вид, что мы ничего не замечаем. Такие инициативы – это не забота, это бизнес. Только вот не наш с вами. А вы что думаете? Поделитесь своим мнением в комментариях. Хочется понять, у кого еще осталось чувство реальности. Спасибо, что досмотрели, ну и обещанная мною шутка. Если вы вдруг заблудились в лесу и не знаете, что делать и куда идти, то главное без паники. Просто начните разговаривать вслух о политике. Обязательно кто-то появится, чтобы поспорить и написать на вас донос. А больше автоновостей, инсайдов и юмора вы найдете в наших Рутуб, ВК и Телеграм каналах, ссылки в описании.